Многие не понимают, зачем нужна CRM-система и как она вообще может помочь бизнесу. Кажется, что ты просто берешь, нанимаешь маркетолога, заливаешь трафик, соответственно, у тебя много заявок и продаж, и денег в бизнесе. Но на самом деле дела обстоят иначе. Ты нанимаешь маркетолога, заливаешь трафик, и у тебя происходит следующая ситуация: протечка, заявки уходят, ты теряешь продажи. Вот. И CRM-система нужна именно для того, чтобы устранить эти протечки, и чтобы у тебя все в бизнесе было круто, и ты зарабатывал больше. Вот. Если тебе еще все равно непонятно, для чего нужна CRM-система, то переходи в описание, там расписано подробнее.